Добрый день, уважаемые конкурсанты и гости 15-го открытого международного фестиваля конкурса классического бального, спортивного и современного танца «Сузирья Мри». Звенят колокола во все края, пусть знают взрослые и дети, что пектораль танцоров всех приветит, ждет на подмостках сцены, искренне любя. Ну вот и время подошло я объявляю Сузир Ямри на сцене пусть сияет, а осуществить наши мечты помогли Управление культуры, национальности и религии Днепропетровской обл. госадминистрации, Национальный всеукраинский музыкальный союз, культурный центр «Пектораль» города Днепропетровск и его директор, заслуженный деятель искусств Украины, член Национального всеукраинского музыкального союза Татьяна Юрьевна. Твое искусство покажут талантливейшие участники, приехавшие со всех уголков Украины и ближнего зарубежья. А теперь пришло время представить тех людей, которым выпала честь среди многочисленных талантов выбрать самые яркие и оригинальные номера. Это жюри фестиваля конкурса. Отже, голова жюри. Томашенко Татьяна Юрьевна. Хореографічної спілки України заслужений працівник культури України. Члени журі Вівіков Сергій Вікторович, завідувач денним відділенням Харківського училища культури, керівник дитячого театру танцю студія 13 І Шоміло Євген Володимирович, фахівець хореографії, Лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, керівник зразкового ансамблю бального танця, вдохновієм. Пора уж мне идти со сцены и эстафету передать всем конкурсантам непременно сейчас удачи огромной пожелать. Я долго говорить не стану, мы начинаем конкурса программу. На сцену приглашается первый конкурсант, и это Юлия Захаренко, город Днепропетровск. Вариация Эсмеральды с балетом Эсмеральда для жюри номер три. Встречайте!